22 мая. Все во льду вокруг. Снег с дождем шурует. А мы чай пьем, блядь. А мы сидим, пьем чай на охоте. В маскалатах. Утя. Ну это еще не все утя. Основная масса вон там лежит. Утки летают, а нам некогда, мы чаюем. Ничего, сейчас чай попьем. Остатки патронов добьем и поедем до дома.